Гранта 13 года, 16 клапанов, повторенный звук. В районе ремня, что ли, турбогидроки. Но это на это не похоже. Сейчас найдем причину. После этого продолжу видео. Пробег 200 тысяч. Ошибки, ничего не горит, на обороты не влияет. Есть подстукивание, посторонний шум. Вот причина шума, стука в районе ремня. Причиной стало вот это. Наверное, вчера на дальний як ездил, по дороге включал кондиционер. По-моему, это и стало причиной. Осторожнее будьте, ребята, осторожнее. Дай бог, что это ремень генератора, а не ГРМ. Сейчас заменим, посмотрим.